540 год нашей эры. Хосров. Сасанидский шахиншах Персии вторгается в Восточную Римскую империю. Его огромная армия марширует вдоль берегов реки Евфрат. Сура берется штурмом. Иераполь откупается за 900 килограммов серебра. Верая горит. Затем, к ужасу всех римлян, Хосров берет Антиохию, второй город империи, римскую столицу Ближнего Востока. Город горит. Солдаты бегут. Мирные жители подвергаются резне. Историк Прокопий пишет: «У меня же кругом идет голова, когда я описываю такое бедствие и передаю его памяти грядущих поколений, и я не могу понять, какую цель преследует Божья воля, так возвеличивая человека или место, а затем, вновь низвергая их и стирая с лица земли по причине, нам совершенно неясной». После многих лет побед империя Юстиниана потрясена этим разрушительным ударом. Император может послать только своего двоюродного брата Германа и 300 солдат, обещая, что за ними последует большая армия. Но великой армии нет. Римские войска скованы войнами Юстиниана на западе. Вместо этого он посылает своего величайшего полководца Велизария и надеется на чудо, не подозревая, что империя вот-вот будет ввергнута в еще большую катастрофу, не похожую ни на что, что мир когда-либо видел прежде. Неприятности на восточной границе государства назревали уже много лет. Восточная Римская империя и империя сасанидов, две великие державы Ближнего Востока, подписали договор о вечном мире всего 8 лет назад. Но Хосров с растущей тревогой наблюдал за тем, как римские войска под предводительством Велизария отвоевали сначала Северную Африку, а затем и Италию. Отчасти в шутку Хосров просил у Юстиниана его долю данью, ведь эти победы стали возможны только потому, что он даровал римлянам мир. Но теперь шутки кончились. Хосров принимает посланников от готов в Италии и армян, которые умоляют его о помощи. Юстиниан, говорят они ему, хочет объять всю землю и захватить всякое государство. Он вместе с нами и теми, которые были порабощены ранее, двинется против персов, не вспомнив о дружбе и не стыдясь произнесенных клятв. В 540 году Хосров обвиняет восточного императора в том, что тот платит гуннам за набеги на персидские земли и пытается подкупить его арабских союзников, чтобы они перешли на его сторону. Затем он нападает. Юстиниан снял с границы лучшие войска, чтобы усилить свою армию в Италии. Не осталось ни одного римского войска, которое могло бы противостоять вторжению Хосрова. Антиохия разграблена. Выживших обращают в рабство и отправляют в Персию. Хосров идет к побережью и символически купается в водах Средиземного моря. После он выдвигается в Апамею, где требует 450 килограммов серебра, но разрешает священникам оставить себе часть животворящего креста. Затем он устраивает местные гонки на колесницах таким образом, что любимая команда Юстиниана «Синие» проигрывает. Юстиниан соглашается заплатить Хосрову 2200 килограммов золота, и еще 220 килограммов будут выплачиваться ежегодно в обмен на перемирие. Удовлетворенный, Хосров отправляется домой. Однако перемирие не помешало ему по пути вытребовать еще несколько платежей. Это самое большое военное унижение Восточной Римской империи за последние 3 столетия. Однако имя Велизария было на устах у всех, ведь он одержал 2 такие победы, какие раньше ни одному человеку никогда не удавалось одержать. Привел в Византию с боем взятые корабли, 2 пленных царей, отдав в руки римлян в качестве военной добычи потомство и сокровища Гейзериха и Теодориха.
В столице Восточного Рима Велизарий был встречен из Италии как герой. Он и его свита привлекают толпы восхищенных людей, куда бы они ни пошли. Но наслаждаться успехом ему осталось недолго. В начале 541 года Юстиниан отправляет Велизария на восток, чтобы тот принял командование римскими войсками в Сирии и не допустил повторения прошлогодней катастрофы. Жена Велизария, Антонина, сопровождала его в предыдущих походах в Северную Африку и Италию и зарекомендовала себя как ценный советник и заместитель. Но на этот раз она остается в Константинополе, чтобы помогать своему другу и покровителю, императрице Феодоре. Велизарий собирает все имеющиеся силы в Даре, на месте своей великой победы 11 лет назад. У него есть свои личные войска – элитные букеларии, остготы, примкнувшие к нему в Италии, арабские союзники Рима гассаниды во главе с Аль-Харисом и несколько тысяч лимитаниев, пограничных войск империи. Прокопий не сообщает нам численность этих войск, поэтому мы можем только строить догадки, основываясь на косвенных данных. Местные римские войска потрясены событиями предыдущего года. Велизарий тратит несколько недель на реорганизацию этих людей, пополнение и восстановление их пошатнувшегося морального духа. Когда Велизарий узнает, что Хасров и основная персидская армия находятся далеко на севере, в Лазике, он решает перейти в наступление и нацеливается на персидский город Нисибис. Этот укрепленный пограничный город слишком крепок для прямого штурма. Но Велизарий надеется, что гарнизон удастся выманить и разбить в бою, что позволит его войскам ворваться в город, смешавшись с отступающим врагом. Он разбил лагерь в 8 километрах от Нисибиса. Довольно близко, чтобы склонить персов к атаке, но достаточно далеко, чтобы они не могли легко отступить назад в город. Но один римский командир, Петр, расположился слишком близко. Хуже того, он игнорирует предупреждение Велизария быть начеку в полдень, когда персы вероятнее всего нападут. Персидский полководец Набет заметил этот обособленный римский отряд и напал на него. Петр немедленно посылает гонца к Велизарию с призывом о помощи. Но Велизарий и остальная армия уже увидели, что происходит, и двинулись в путь. Прежде чем они успевают добраться до Петра, на его войска обрушивается персидская конница. После короткого боя отряд разбегается. 50 человек убиты. Потерян римский штандарт. Когда Велизарий прибывает с подкреплением, он отбивает персов, которые отступают в город, оставляя после себя более сотни убитых. Но потеря римского штандарта в такой бессмысленной стычке – горький удар. Велизарий идет на персидский форт в Сисавраноне. Его первая атака отбита. Он укрепляет позиции для осады и приказывает арабам Аль-Хариса и 1200 букелариям переправиться через реку Тигр и совершить рейд вглубь Ассирии. Прошло много лет с тех пор, как римляне совершали набеги так далеко на территорию Персии. Сопротивления почти нет, а награбленного много. У Сисавранона заканчивается еда, и он сдается Велизарию. Но у римского полководца закончилось время. Его войска истощены летней жарой, а треть из них больна. Его лимитании хотят вернуться в свои дома, которым теперь угрожает начало сезона арабских набегов, в то время как Аль-Харис и его люди ушли в самоволку. Позже выясняется, что они поскакали прямо домой, чтобы не делиться добычей с римлянами. Велизарий, добившись максимума возможного со своими ограниченными силами, отступает обратно на римскую территорию. Друзья, подпишитесь на наш Телеграм, ВКонтакте и Дзен, чтобы не потерять друг друга в случае блокировки Ютуба.
Вы также можете поддержать нас финансово. У нас есть телеграм-бот для пожертвований и другие варианты. Ссылки в описании под видео и в закрепленном комментарии. С началом весны Хасров, сын Кавада, в третий раз с большим войском вторгся в пределы римлян, имея реку Евфрат с правой стороны. Узнав о нашествии персов, Василевс Юстиниан вновь послал против них Велизария. 542 год нашей эры. Велизарий проводит зиму в Константинополе. Но ранней весной приходит известие, что Хасров готовится к новому вторжению. Велизарий мчится обратно на Восточный фронт, используя лошадей знаменитой Курсус Публикус, римской почтовой службы со свежей сбруей на каждом этапе. Путь, который обычно занимает месяц, может быть пройден примерно за 8 дней. Местные командиры предупреждают, что Хасров приближается с крупнейшим войском. Они хотят укрыться в Иераполе и спрятаться за его крепкими стенами. У Велизария другой план. Если бы Хасров двинулся на других, а не на подданных римлян, то ваш план был бы удачным и в высшей степени обеспечивающим безопасность. Но если теперь этот варвар, уйдя отсюда, решится напасть на какую-нибудь другую, подвластную Василевсу Юстиниану область, то знайте, что в таком случае лучше всего доблестно погибнуть в бою, чем уцелеть без боя. Ибо это справедливо бы было назвать не спасением, а предательством. Приходите как можно скорее в Европу, где я, собрав все войско, надеюсь поступить с врагами так, как Бог даст. Хасров рассчитывает на очередную успешную кампанию по грабежу. На этот раз он планирует совершить набег на Палестину и разграбить Иерусалим. Но когда он узнает, что прибыл сам Велизарий и собирает римскую армию в Европе, он колеблется и отправляет одного из царских секретарей, Авандана, на встречу с Велизарием под предлогом возобновления переговоров, но на самом деле для того, чтобы оценить его силы. Практически впервые за последние 10 лет Прокопий не находится рядом с Велизарием. Он остался в Константинополе. Фактически, дни его походов с великим римским полководцем закончились. Тем не менее, он дает подробное описание того, что последует дальше. Велизарий встречает посланника Хасрова далеко от римского лагеря, в окружении внушительного числа своих самых грозных воинов, включая фракийцев, иллирийцев, готов и вандалов. Они были подобраны специально, чтобы произвести впечатление. Все они высокие, крепко сложенные мужчины, вооруженные до зубов и, кажется, совершенно не обеспокоены прибытием персидского посланника. Сам Велизарий говорит в беззаботной манере. Не так, как теперь действует Хасров, принято у людей вести дела. Другие, когда возникают у них разногласия с соседями, сначала отправляют к ним послов и только тогда идут на них войной, когда не добьются удовлетворительного ответа. А он сначала оказался в центре римских земель, а затем начинает вести переговоры о мире. С этими словами Велизарий отпускает его. Посланник возвращается к Хасрову и призывает Шахиншаха любой ценой избежать сражения. Враги не похожи на тех, кого он видел прежде. Они грозны и дисциплинированы. Их командир мудр и внушителен. Шахиншах должен отступить как можно скорее. Хасров прислушивается к его совету. Персидская армия переправляется через Евфрат и марширует домой. Велизарий, похоже, блефом заставил отступить более сильного врага и спас огромные территории империи от разорения и грабежа. Согласно Прокопию, римляне же восхваляли Велизария. Им казалось, что этим делом он прославил себя больше, чем тогда, когда привел в Византии пленниками Гелимера или Витигиса. В самом деле, этот подвиг заслуживает удивления и похвалы, в то время как римляне были перепуганы и скрывались все по своим укреплениям.
Велизарий и его букеларии устроили представление настолько устрашающее и обманчивое, что персидский царь отказался от похода. Это знаменитая и запоминающаяся сцена. Но произошла ли она вообще? Многие историки считают, что причиной быстрого ухода Хосрова стало нечто еще более страшное. Он обнаружил, что империя охвачена чумой. Около этого времени распространилась моровая язва, из-за которой чуть было не погибла вся жизнь человеческая. Возможно, всему тому, чем небо поражает нас, кто-либо из людей дерзновенных решится найти объяснение. Причину же этого бедствия невозможно ни выразить в словах, ни постигнуть умом, разве что отнести все это к воле Божьей. Мир VI века полон странных и загадочных явлений. Иногда даже такой высокообразованный человек, как Прокопий, может только записывать свои наблюдения и уповать на Бога. О 536 годе он написал: «И в этом году произошло величайшее чудо. Весь год солнце испускало свет, как луна, без лучей, как будто оно теряло свою силу, перестав, как прежде, чисто и ярко сиять. С того времени, как это началось, не прекращались среди людей ни война, ни моровая язва, ни какое-либо иное бедствие, несущее смерть». Теперь эксперты полагают, что Прокопий наблюдал за атмосферными последствиями мощных извержений вулканов. На самом деле, вулканическая активность около этой даты способствовала началу того, что стало известно как позднеантичный малый ледниковый период. Его влияние трудно оценить, но, возможно, оно способствовало нехватке продовольствия и усугубило голод, свидетелем которого был Прокопий в Италии. Из-за такого дефицита население ослабевало и становилось более уязвимым к тому, что произойдет дальше. Началась она у египтян, что живут в Пелусии. Зародившись там, она распространилась в двух направлениях. С одной стороны, на Александрию и остальные области Египта, с другой стороны, на соседних с Египтом жителей Палестины. Чума впервые зафиксирована в дельте Нила в 541 году. Она распространяется по всему Египту и в прибрежной Палестине. Весной 542 года она достигает имперской столицы Константинополя и быстро распространяется по всей империи. В 543 году чума охватывает Армению, находящуюся под властью персов, и королевство франков. Недавно жертвы чумы были обнаружены даже в далекой Англии. Прокопий находится в Константинополе, когда чума разразилась с полной, ужасающей силой. Охватывала она их следующим образом. Внезапно у них появлялся жар. У одних, когда они пробуждались ото сна, у других, когда они гуляли, у третьих, когда они были чем-то заняты. При этом тело не теряло своего прежнего цвета и не становилось горячим, как бывает при лихорадке. Ни у самих больных, ни у врача не возникало мысли об опасности. Но затем, в тот же день или на следующий, появлялся бубон не только в той части тела, которая расположена ниже живота и называется пахом, но и под мышкой, иногда около уха, а также в любой части бедра. Некоторые жертвы, пишет Прокопий, впадали в коматозное состояние, не имея возможности питаться и ухаживать за собой. Других охватывало безумие. Они дико кричали и выбегали на улицы. Одни умирали тотчас же, другие много дней спустя. У некоторых тело покрывалось какими-то черными прыщами величиной с чечевицу. Эти люди не переживали и одного дня, но сразу же умирали. Многих приводило к смерти неожиданно открывшееся кровотечение. К этому могу еще добавить, что многие из тех, кому знаменитейшие врачи предрекли смерть, некоторое время спустя, сверх ожидания, избавились ото всех бед, а многим, о выздоровлении которых они утверждали, очень скоро суждено было погибнуть. Таким образом, у этой болезни не было ни одного признака, который бы мог привести человека к верному заключению. Во всех случаях исход болезни, по большей части, не соответствовал заключениям разума.
Анализ ДНК человеческих останков из этой и более поздних пандемий позволили установить причину этой страшной болезни – смертоносную бактерию Yersinia pestis – чумная палочка. Прокопий находится в центре первой в мире пандемии бубонной чумы. Вторая – 8 веков спустя, известна как «Черная смерть». Пик пандемии длится 3 месяца. В самые тяжелые дни число погибших только в Константинополе может достигать 10 тысяч человек. Погибает от трети до половины населения города. Уничтожаются целые семьи. Городские кладбища переполнены, а трупы забиты в городские сторожевые башни. В это время трудно было видеть кого-либо гуляющим по площади. Все сидели по домам. Если и доводилось встретить кого-нибудь, так только того, кто нес тело умершего. Всякая торговля прекратилась. Чума сильнее всего поражает большие города империи, но она проникает и в сельскую местность. Затем заболевает сам император Юстиниан. Вскоре новости достигают армии в Сирии. Появляются даже слухи о том, что император уже мертв. Велизарий и его полководцы обсуждают ситуацию, но у нас нет достоверной информации о том, что и кем было сказано. У Юстиниана нет детей. Престолонаследие будет неопределенным и опасным временем. Их собственная роль может оказаться решающей. Они могли даже обсудить, кто из них лучше всего подходит на роль преемника императора. Неожиданно Юстиниан полностью выздоравливает. Но императрица Феодора узнала о встрече военачальников в Сирии. Ее осведомители сообщили ей, что Велизарий и другой полководец Вуза заявили, что не поддержат ни одного нового императора, провозглашенного в Константинополе. Феодора расценивает эти слова как измену, явный знак того, что они выступят против нее, если ее муж умрет. Велизарий и Вуза вызываются в Константинополь для допроса. Феодора не может доказать их измену, но оба мужчины внезапно и драматически теряют расположение. Прокопий утверждает, что Вуза провел более 2 лет в тайной тюрьме. Велизарий, самый успешный полководец императора, избежал заключения, но его ждет полное унижение. Он отстраняется от командования и теряет большую часть своего состояния, а знаменитых букелариев делят на части и распределяют между другими полководцами. Велизарий больше года живет в Константинополе как частное лицо. В то же время империя Юстиниана погружается в хаос. Чума убила множество римских граждан и солдат. Серьезно нарушила управление, торговлю и налогообложение. В Армении римское наступление заканчивается унизительным поражением. В Северной Африке берберские повстанцы побеждают римлян и убивают наместника Соломона. В то время как в Италии остготы объединились под руководством нового короля Татилы. Отвоевав большую часть завоеваний Велизария, они снова угрожают самому Риму. Юстиниан отчаянно нуждается в полководце, который мог бы принять командование в Италии и переломить ход войны. 544 год нашей эры. Велизария возвращают из опалы и передают ему прежнее командование в Италии. Но у императора нет свободных войск, а букеларии Велизария все еще находятся на востоке. На этот раз у него будет только 4000 рекрутов, которых он должен набрать и снарядить сам, чтобы укрепить деморализованную армию в Италии. В лице Татилы он столкнется с гораздо более опасным противником, чем раньше. У него мало ресурсов, и с ним неблагодарно обошелся император. Но Велизарий преданно идет на войну снова, и это будет его последняя кампания. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, подпишитесь на наш канал, поставьте лайк и обязательно поделитесь им со своими друзьями.
У нас есть телеграм-канал, группа ВКонтакте и Дзен. Ссылки будут в описании. Подписывайтесь. Там мы будем выкладывать интересные материалы по истории, а также сообщать о выходе новых роликов. А если вы оформите подписку на Boosty, то получите ранний доступ к новым видео, а также упоминания в конце видео. Отдельная благодарность Ният М. и Андрею Суздальскому.